Последняя деталь облупленного ЗИСа. Not with a bang, but a whimper. Томас Стернс Эллиот, The Hollow Man. И оставалась, может быть, одна, упругая, корявая немного, но тем не менее живая карусель среди засохших на зиму качелей и горок, раздобревших перед смертью под пухлыми перинами снегов. Последняя деталь облупленного ЗИСа, вот этот корпус с пятнами шпатлевки, рябая лора, у которой черный и вечно похотливый пудель-порик, и рыхлый зад в пружинные подушки, вжимавшийся сквозь крохотные юбки лет 45 назад. О, этот вкус резинового шара горьковатый. Бедный, бедный. Меня он на спине своей таскал. Здесь были губы, здесь язык. Весь мир накрыли тенью Майкл Джексон и Микки Маус. Господи мой Боже. Придет весна, и мы развеселимся. Грацио. Гостите сигареткой. Мы застряли занозой. Зажились. Среди чуждых, чудовищных рынков. В обнаженных кишках у формаций, с недоумками птичьих рядов, потерявшие лица и совесть, или реже здоровье и жизнь. Мы пока что с одним напоследок. Мы болим под лопаткой базара, матерям уцелевшим и женам, причиняя привычную боль. Страшно тебе ночью проснуться на чужой прокуренной кухне и припомнить, как дочка рыдает, когда ты надираешься тихо на своем протертом диване. Встань, пойди за куревом к Верке. Ветер с грохотом звезды срывает. Нет ни Верки, ни курева. Поздно. Я не знаю, откуда, подчиняясь тебе, наступает, как чудо, снег позорной судьбе. Он забвением повиснет по оврагам горам. Скроет срам нашей жизни, нашей смерти обман.